bırakmam. Ne şimdi ne de gelecekte kızımın elini bırakmam. Ne yanıt verdiğimi merak etmiyor musun? Anlatmışsındır. Olmaz diye. Başka türlüsü mümkün mü zaten? Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Давайте вместе посмотрим, что произойдет в новой серии. Умрет ли Нари? Приставит ли Шахин Наре пистолет к своей голове и выстрелит после того, как застрелится сам? Пожалеет ли госпожа Садакат о том, что помешала Наре развестись? Почему госпожа Садакат падает к ногам госпожи Фидан? Находится ли жизнь Нари в руках госпожи Фидан? Если Нари выживет в этом инциденте, разведется ли с ней Аскан? Смогут ли Шахин и Нари воссоединиться после этого инцидента? Умрет ли Фикрии прежде, чем скажет Але и Джихану, что Халис Кароглу стал причиной смерти Барана? Какова будет реакция Джихана, когда Фикрии скажет ему никогда не отпускать руку ее дочери? Когда Джихан спрашивает, разве тебе не любопытно узнать мой ответ, Аля отвечает, что ты же сказала ей, что это невозможно. Что скажет Джихан? Сможет ли Джихан отстоять свою любовь к Алие и сказать ей, что любит ее, несмотря на госпожу Садакат? Как будут развиваться отношения Алии и Джихана? Узнает ли Джихан о беременности Майн? Смогут ли Демир и Мини узнать, что Угур знает о Баране? Оставил ли Угур доказательства, как он сказал Майн? Как долго Демир будет жить в вынужденном браке с Зельен? Обо всем этом и многом другом в этом видео. Если вы хотите, чтобы Джихан не позволил своей матери Садакат сказать ни одного плохого слова в адрес Алии, чтобы она не говорила, а обнял ее и сказал ей, что любит ее, не забудьте поставить лайк и поделиться нашим видео. А теперь перейдем к нашему анализу, наслаждайтесь. Когда Нари выходила из здания суда, она протестовала против присутствия в суде своей матери Садакат Ханем в качестве свидетеля Оскана и предотвращения их развода, а Кая и Шахин внезапно напали на Оскана сзади, вызвав хаос. Когда Нари увидит, как все дерутся друг с другом, а Шахин приставит пистолет к голове Оскана, она подумает, что она является причиной всего этого. Подумав, что она зашла в тупик, Нари взяла пистолет у одного из охранников и застрелилась. В то время как Шахин не может приблизиться к Наре, потому что думает, что она мертва, Джихан немедленно обнимает ее и не подпускает Оскана близко. Тем временем Шахин спрашивает Джихана, жива ли Нари, и приставляет пистолет к его голове. Если Джихан скажет, что Нари мертва, Шахин тоже захочет покончить с собой. Но, к счастью, Нари пока сохранит ему жизнь. Однако полученное им огнестрельное ранение заставит его бороться за жизнь. Садакат пожалеет о своих действиях после того, что сделала госпожа Нари. Он будет злиться на себя и говорить, лучше бы я его бросила и развелась. Надеюсь, этот инцидент больше не повлияет на жизнь его детей. Ситуация Нари очень сложная, и только у госпожи Фидан есть решение, поэтому первой госпожа Садык упадет к ее ногам и будет умолять спасти ее дочь. После этого ее дети Зерин и Шахин попросят Нари о помощи. Я думаю, что госпожа Фидан сделает все необходимое для Нари, сдаст кровь или пожертвует совместимый орган. Потому что если госпожа Фидан не окажет Наре необходимую помощь, она не проживет долго. Вот почему эмоции госпожи Фидан, которые также трудно контролировать, как и эмоции госпожи Садакат, немного проявятся в этом инциденте. Как только Нари поправится, она разведется с Осканом. На этот раз госпожа Садакат прикажет своему бывшему зятю, с которым, как она сказала, она не разведется, развестись с ним и позаботиться о том, чтобы они развелись. После того, как Нари поправится, она выйдет замуж за Шахина. Аля последовала за Фикрией в тюрьму и подождала у двери, чтобы узнать, с кем она разговаривает. Когда Фикрия Ханем вышла из дома и увидела перед собой Алию, она упала в обморок из-за дискомфорта, вызванного ее болезнью. Аля очень боится за него и немедленно отвезет его в больницу. Госпожа Фикрия не будет давить на него некоторое время, чтобы он мог немного прийти в себя.
Однако он всегда будет ждать подходящего момента и пытаться выяснить, зачем вы туда пошли. Госпожа Фикрии захочет поговорить и объяснить это, пока Джихан и Аля будут вместе. Хотя Фикрии очень расстроена тем, что брак Алии не настоящий, она также знает, как Джихан смотрит на нее и о связи между ними. Вот почему он скажет Джихану никогда не отпускать руку моей дочери, когда мы одни. Джихан может пообещать это Фикрии и сказать ей, что он действительно любит Алью. Затем Джихан войдет в комнату и расскажет о разговоре между ним и Фикрией Ханем. Когда Аля не комментирует ничего, Джихан спрашивает: «Разве тебе не любопытен мой ответ?» Когда Алия узнает от Фикрии, что их брак не настоящий, и поскольку она одобрила то, что этого не произойдет, она отреагирует с гневом. Но мы надеемся, что на этот раз Джихан действительно открыл свое сердце Алие и сказал, что я ее очень люблю и никогда в жизни не отпущу ее руки. Джихан теперь будет возражать против постоянных комментариев Садык Ханем о том, что вы не можете быть настоящими мужем и женой, и скажет: «Я люблю Алию». Когда он действительно захочет жить с Алей как женатый человек, он ей об этом скажет. После осмотра доктором Джинком в больнице Майн сказала, что не сообщит Джихану, пока не узнает дату окончания аборта и пол ребенка. Хотя Дженг и пытался объяснить Майне, что Джихан имеет право знать такие вещи и что это от женатого мужчины, он не смог ее убедить. Но я думаю, что Дженг не оставит Джихана в неведении относительно этого и каким-то образом сделает так, чтобы Джихан узнал об этом. Джихан попытается убедить ее, что ей нужно сделать аборт и избавиться от навязчивого поведения Майн. Майн сказала, что она спрятала то, что знала о Джихане, в том месте, где лежали ключи, которые ей оставил Угур. Вот почему Майн попытается выяснить, где находятся ключи в ее руке. Как сказал Угур, он сделал это, потому что надеялся, что оставит после себя улики, которые однажды будут раскрыты, и это заставит Джихана и Алию расстаться. Но поскольку смерть никогда не входила в ее планы, оставление этих доказательств только усилит козырную карту Майн, и именно поэтому Майн может помешать Джихану покинуть ее. Он и Демир Зерин узнают друг друга каждый день, и в какой-то момент Демир видит прекрасное сердце Зерин и освобождает ее. Наконец, в доме, куда он отвел Зерин, сказав, что это его тюрьма, повсюду были развешаны фотографии его любимой Шейды, и он заболел из-за инфекции, попавшей в рану. Зерин не оставила его там и не сбежала из-за красоты своего сердца, этот поступок повлияет на Демира. И пережив еще несколько подобных событий, Демир может развестись с Зерин, которая невиновна. Зерин никогда не сможет вычеркнуть Каю из своего сердца. Как вы думаете, Демир покинет Зерин? Сделает ли госпожа Фидан шаг, который позволит Наре остаться в живых? Сможет ли Садакат Ханем исправить свои ошибки, когда она находится на грани потери дочери? Неужели госпожа Фикрии не сможет вылечиться от болезни и умрет? Будет ли раскрыта скрытая беременность Майн? Найдет ли Майн секрет, оставленный Угуром? Начинает ли Аля и Джихан настоящий брак? На этом мы завершаем наш анализ. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы получать больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.